Всем привет! Мы продолжаем ретро-рубрику канала, где я вам показываю различные масштабные модели, которые выходили в разных европейских журнальных сериях около 10 лет назад. И сегодня мы рассмотрим советский легковой автомобиль ГАЗ М20 Победа. Масштаб 1 к 43, издательский дом Де Агостини, и эту масштабную копию выпустили в рамках румынской журнальной серии «Легендарные машины» под номером 13. Модель появилась в продаже в 2012 году. Изначально она продавалась вместе с журналом, но свою машину я приобрел значительно позже, где-то 2 или 3 года назад, в одном онлайн-интернет-магазине. Там была распродажа на некоторые журнальные изделия, и продавались только модели. Цена была 3, 3,5, 5 евро, и за эту победу я, по-моему, отдал 3 евро 20 центов. Если вспомнить российскую серию «Автолегенды СССР», то точно такая же победа выходила под номером 2 в 2009 году. Ее рекомендованная розничная цена на то время составляла 199 рублей, хотя в киосках обычно модели продавали на 50 рублей дороже. И модели из российской серии нет в моей коллекции. И вообще, если вспомнить все мои журнальные масштабные копии, то серию «Автолегенды СССР» я начал собирать с 13-го выпуска. Это был лимузин «Чайка». И за ту модель я отдал, по-моему, 320 рублей. Конечно, я вам показывал и более ранние выпуски «Запорожец», «Москвич», но те модели я покупал уже значительно позже. И победа китайского производства в моей коллекции, самая первая, была от производителя «Наш Автопром». Автомобиль в довольно необычном сине-сиреневом цвете. И в свое время эту модель я приобрел за 250 рублей. Она стоила примерно так же, как журнальные выпуски. Но у этих изделий было преимущество в том, что у машины был окрашен салон. И качество покраски и сборки у НАПа на то время было чуть лучше, чем у издательского дома Де Агостини. И у НАПа также были другие варианты окраски. И в свою коллекцию помимо Победы я приобрел еще Москвич и некоторые модели ГАЗ Волга. Я тоже вам их показывал. Старые видеоролики вы можете найти на моем канале. А первая победа из серии «Автолегенды СССР» у меня была с кузовом типа кабриолет. Тоже очень симпатичная масштабная копия. И, на мой взгляд, это самая лучшая победа, которая выходила в рамках этого проекта. У нее хорошая проработка осветительной техники. Сзади фонари сделаны из прозрачного пластика. И также здесь улучшенные колесные диски с отдельными колпаками. На румынском издании колесные диски уже немножко упрощены. Если вы посмотрите на упаковку, то она особо ничем не отличается от других изданий, только на румынских моделях также поставляется черная пластиковая подставка. И такого элемента нету ни на российской серии, ни на польской. Хотя в польской серии выходила похожая победа, только с обновленной решеткой радиатора. И там был выпуск 39, автомобиль был окрашен в похожий бежевый цвет, только был чуть темнее оттенок. И в польской серии также были автомобили под маркой «Варшава», копия Победы, и был не только вариант хэтчбэк, но и седан, универсал и пикап. Эти модели я тоже вам как-то давно показывал. И если посмотреть на подложку, то здесь она окрашена в желтый цвет, есть различная информация. На нижней стороне также есть наклейка на итальянском языке. И здесь написано, что импортер Де Агостини, Греция. Каким-то образом эти модели проходили через Афины. И, естественно, эти модели изготовлены в Китае. И в плане окраски и сборки это не самое лучшее журнальное изделие. И, на мой взгляд, российский вариант в этом плане выигрывает. Во всяком случае, те фотографии, которые я видел в интернете, российских моделей из серии «Автолегенды СССР», на мой взгляд, более аккуратно собраны и окрашены. Здесь очень много пятнышек клея, также криво установленных деталей. Если вы посмотрите на хромированные колесные диски, то здесь есть и потертости, и также облезлый хром. Дверные ручки на этой модели отлиты вместе с корпусом, обозначены просто серебристой краской. Если присмотреться к передней части, то очень много криво установленных мелких деталей, поворотники, не очень аккуратно установлена светотехника, тем более она болтается. Также на линзах фар виднеются черные точечки, их можно при желании доработать, но опять же это и время затраты, и нужно
нужно сидеть каждую деталь заново переклеивать. И что мне не нравится на этой Победе, то что здесь на многих хромированных деталях присутствуют черные пятнышки, это кончики отлитников, и как-то не очень аккуратно их срезают, получаются или вот такие торчащие отростки, или лишняя срезанная деталь, и, конечно, все это портит восприятие от этой, в общем-то, вполне нормальной масштабной копии. Колесные диски в плане размера здесь более-менее попадают в 43 масштаб, правда, покрышки чуть шире, чем должны быть на настоящем автомобиле. Также на правом крыле у меня вот такое серебристое пятно, то ли краски, то ли это стертое лакокрасочное покрытие, и на воздуховоде за капотом тоже присутствует пятнышко клея. Дворники более-менее аккуратно установлены, но, на мой взгляд, они должны быть уложены чуть ниже, потому что в таком положении стеклоочиститель мешает обзору водителя. Если вы посмотрите на салон, то здесь он из черного неокрашенного пластика, и создается такое впечатление, как будто отсутствует рулевое колесо, но на самом деле руль просто неправильно приклеен, он упирается в водительское сиденье, и нужно разобрать масштабную копию, поставить его в правильное положение. На задней стороне также присутствует рукоятка открытия багажника, она приклеена не очень аккуратно, и у этой модели упрощенные задние фонари. Если вы посмотрите на Победу с кузовом типа кабриолет, у нее фонари из прозрачного пластика, и они выглядят более реалистично. Здесь просто хромированный элемент, на котором красным лаком обозначен стоп-сигнал. Также здесь болтается крепление под номерной знак. И не очень хорошо сделана крышка багажника. Получается здесь то ли вот такое углубление, то ли горбинка от литьевой формы. И, конечно, этот момент можно было тоже исправить перед покраской, зашлифовать, сделать крышку багажника более похожей на настоящую, но не стали заморачиваться и просто окрасили вот такую масштабную копию. И давайте открутим модель от подиума, посмотрим, как у нее сделана нижняя часть. В плане проработки днища этот вариант ничем не отличается от российского издания, также от модели нашего автопрома. Точно такая же плашка, только, возможно, изменили шрифт написания прототипа. Здесь указан прототип ГАЗ М20 Победа, сделано в КНР, указан масштаб, и пластик более блестящий, чем на моделях из серии «Автолегенда СССР». Также присутствуют брызговики. Передние отсутствуют, также нету отверстий для их установки, и немножко серебристой краской здесь обозначили кончик выхлопной трубы, конечно, могли бы ее полностью окрасить. И по тактильным ощущениям эта модель больше напоминает какой-то пластик. Но вот когда вы берете металлическую модель, то сразу ощущаете, что это металл. Здесь вот такого ощущения, во всяком случае, у меня нет. И давайте я вам покажу для сравнения другие Победы, которые есть в моей коллекции. На мой взгляд, повторюсь, самая удачная модель Победы – это кабриолет. Здесь вот именно тот серый цвет, который мне запомнился на этих автомобилях. Особо она ничем не отличается, здесь более поздняя решетка радиатора. Я видел, многие люди покупали 2-3 модели, просто переставляли облицовку и получали таким образом больше масштабных копий. Еще раз можно взглянуть на модель от нашего автопрома. Ну, вот так у нее выглядит днище. Здесь просто сделали там по печатью надпись «Наш автопром» и ГАЗ М20 Победа. Масштаб указан в точно таком же месте, как на журнальных изделиях. И покажу вам еще две Победы из серии «Автомобиль на службе». Одна машина в варианте такси, тоже довольно симпатичная, и это масштабная копия, на удивление аккуратно окрашена и собрана. Даже дворники более-менее здесь расположили, как они должны быть уложены в настоящем автомобиле. И последняя Победа, которую я вам покажу, это обычный седан, правда, в двухцветном варианте исполнения. Тоже довольно симпатичная, и у нее точно такая же решетка радиатора, как на модели из румынской серии. И пишите ваши комментарии, какая из показанных мною Побед есть в вашей коллекции. Возможно, вы покупали модель из польской журнальной серии, возможно, вы также делали некоторые доработки.
Также, если вам понравился данный видеоролик, то не забывайте поддержать его лайком. Также вступайте в мои группы в социальных сетях ВКонтакте и Фейсбуке и жмите на колокольчик, чтобы не пропустить уведомления о выходе новых видео на моем канале. А на сегодня это все. До новых встреч. Пока.